Добрый день! Сегодня мы рассмотрим возможности программ 1С и вопросы, которые поступили на нашу линию консультаций. Первый вопрос. Как в программе Камин редакции 5.0 указать, что сотрудник работает в отпуске по уходу за ребенком? Для этого необходимо зайти в раздел «Расчет зарплаты», выбрать «Отпуск по уходу за ребенком». В отпуске, в этом документе, который уже создан, необходимо поставить галочку «Работает» и указать дату, с которой работает сотрудник. Эта дата может быть как началом месяца, так и серединой. Необходимо обязательно проверить вхождение сотрудника в табель, потому что он будет входить с теми начислениями, которые у него были до отпуска по уходу за ребенком. После этого нужно провести и закрыть документ. Второй вопрос. В Камине 5.0 в документе табель у сотрудника программа ставит 5 неотработанных дней, но бухгалтер не может найти документ, который зарегистрировал это время. Как найти этот документ? Для того, чтобы увидеть любое неотработанное время сотрудникам, нужно использовать отчет «Неотработанное время сотрудников». Для того, чтобы найти этот отчет, необходимо зайти в раздел «Кадры», «Неотработанное время сотрудников». Здесь необходимо указать период формирования отчета, можно выбрать либо всех сотрудников организации, либо конкретного и нажать кнопку «Сформировать». После этого программа покажет все больничные, отпуска за свой счет, обычные отпуска или любые другие отсутствия сотрудников. Если мы хотим увидеть, какой конкретно документ делает это отсутствие, следует встать мышкой на то отсутствие, которое мы хотим найти, щелкнуть 2 раза. Программа предложит выбрать поле. Здесь необходимо остановиться на кнопке «Документ» и нажать кнопку «Выбрать». После этого программа предложит вам еще раз выбрать время, в нашем примере 2013 год, и после этого нажать кнопку «Еще раз сформировать». Отчет отличается тем, что вверху написано «Неотработанное время. Расшифровка». Программа здесь покажет непосредственно документ отсутствия и количество дней. Мы можем как перейти сразу отсюда непосредственно в этот документ, если нужно, либо открыть его в универсальном журнале документов. Следующий вопрос. Пользователи Windows XP обычно при входе в программу, если они работают через облако, иногда появляется окошко с просьбой обновить платформу. При нажатии кнопки «Обновить» программа что-то делается, а потом закрывается и ничего не происходит. Одна из причин такого поведения – это непосредственно операционная система Windows XP. В этой операционной системе автоматическое обновление платформы не происходит. Для того, чтобы обновить платформу, необходимо зайти на сайт 1С Fresh. Здесь слева будет зеленая панель «Нужна помощь». В открывшемся часто задаваемых вопросах необходимо выбрать «Как настроить тонкий клиент». После этого здесь, во-первых, есть подробная установка использования тонкого клиента. Мы можем перейти сразу к пункту 2 «Скачивание тонкого клиента». Пользователю необходимо выбрать, какая из платформ ему нужна, и по ссылке в правой колонке нажать на ссылку. По нажатии на ссылку файл будет скачан на рабочий стол, его следует запустить от имени администратора и установить. И далее заходите в облачную версию своей программы, так же, как обычно. Следующий выпуск новостей вы увидите на сайте компании Инженер-Центр ровно через неделю. Всего доброго и до свидания. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread their racks on new chain. My bitch love do cocaine. Ooh, I fuck a bitch, I forgot her name. I can't bob in no wetter rain. Rather go and buy